пожалуйста. Белев, можно, да, вопрос? Пожалуйста, пожалуйста. Скажи, пожалуйста, а так в двух словах, можно ли вообще говорить «будь здоров» после того, как человек чихает? Клип, я сделал этот клип, очень интересно, что вы спросили. Мы его, может, через 2 недели выпустим, но лично, так как вы уже задали этот вопрос, мы на него должны ответить. На самом деле, в старые времена, то есть люди не болели. До того, как Яков Авину, он не попросил Всевышнего, чтобы люди болели, люди не болели. Как они умирали? Человек чихнул и умирал тут же. Да? То есть, когда человек чихнул и он не умирал, то есть мы ему желаем здоровья, да, что долгих лет жизни. То есть очень интересно. Яков Авину, он знал, что он должен был благословить своих сыновей. Он попросил Всевышнего какое-то предупреждение заранее, что когда человек болеет, не при нас было сказано, когда человек должен скоро уйти из этого мира, то есть он чувствует. За 30 дней, то есть душа начинает кап-кап-кап, то есть потихонечку она начинает от человека уходить. То есть, когда человек знает, что, когда человек там, говорит, что мне недолго осталось, и то есть все, то есть, если это не какой-то, не истерик какой-то, то есть, это они говорят правду, потому что они внутри чувствуют, даже если мы со стороны не видим. Но тогда мы могли бы быть здоровы 100%. Лабриют. 100%. И в этом клипе мы еще скажем, что это когда нам говорит... Когда нам говорят лабриют, когда нам говорят будьте здоров, на идыше sei gesund мы говорим, да, то есть gesund, некоторые gesund, смотря откуда вы приехали, мы отвечаем этому человеку барух тие. Что за барух тие? И вы тоже будете благословенны. То есть, когда нас кто-то благословляет, мы должны этого человека благословить обратно. То есть, в таком обществе люди говорят спасибо. Да, то есть спасибо это недостаточно. То есть когда нас благословляют, мы должны вернуть благословение. Okay. Хороший вопрос. То есть клип сделан, то есть мы его еще не выпустили. Okay.